А это снова ВТБ-арена. Продолжаем подготовительные работы перед началом возведения перегородок. Грузчики сейчас поднимают материал. Мы заклеиваем окна, делаем освещение. Квартира 160 квадратных метров по полу. На данном объекте мы будем возводить только перегородки и штукатурные работы. Всем, кому интересен высококачественный ремонт, звоните, все обсудим. Заявки принимаю на 15 сентября. Поэтому времени у вас предостаточно, чтобы принять правильное решение. Ну и также буду выкладывать видео раз в 3 дня, как здесь все будет меняться. На этом сегодня все. Спасибо. До новых встреч.